Приветствую вас. Я Артем Денки. Вот настало время страшных историй. Эту историю прислал мне один мой очень хороший знакомый. Правда это или нет, решать вам. Ну что, готовы? Стук в дверь. У нас с женой была плохая, глупая привычка не закрывать за собой дверь на ключ, возвращаясь домой. Утром уходишь на работу и обнаруживаешь, что проспал всю ночь с незапертой дверью. Начинаются разборки, кто заходил последний, кто в большей степени тяпа-растяпа. Один раз входная дверь распахнулась ночью от сильного сквозняка и начала хлопать. Мы изрядно перепугались в тот раз, но привычка все равно никуда не делась. Но потом случилось нечто, что навсегда приучило нас закрывать двери на все замки. И, черт возьми, я всерьез обдумываю идею настоящего дверного засова. Мой дом – моя крепость. И зачем нужны стены, если ворота распахнуты? В тот раз мне долго не спалось. Внезапно я решил проверить входную дверь. Вставать было лень, но желание было таким навязчивым и неотступным. Я побрел в коридор, попробовал дверь и точно, опять не закрыли. Я повернул один ключ на 4 оборота и зачем-то второй, нижний, которым мы вообще никогда не пользовались. Я сделал буквально 2 шага в сторону комнаты, когда услышал необычные странные звуки за дверью. Было ощущение, что кто-то вводит ладонями по двери с той стороны, как будто ощупывает ее. Знаете, слепой натолкнулся на препятствие и пытается понять, что это. Хоть и вздрогнув от неожиданности, я развернулся с намерением, как минимум, посмотреть в глазок. Я подошел к двери вплотную и заметил, что ручка стала поворачиваться вверх-вниз, как будто пробовали открыть дверь. Затем раздался очень странный, неритмичный звук. Мне стало внезапно холодно, заныло сердце, не страх, не ужас, а какая-то черная тоска, что ли. Мутная, непонятная тревога полезли в душу. В глазок смотреть я, конечно, расхотел. Тихо стал отходить в комнату. Жена проснулась и уже что-то собиралась сказать. Я знаком попросил ее молчать, она сразу поняла, что что-то не так, глаза ее округлились. Надо сказать, что есть у меня один девайс, которым я почти никогда не пользовался. А именно, это видеокамера, смотрящая на площадку и подключенная к компу. Ее притащил в подарок мой братец, работавший в то время в конторе, занимающийся установкой систем видеонаблюдения. Посмотрели, поигрались и про камеру забыли. Сейчас я про нее вспомнил. Не знаю, какая черта человеческого характера заставляет нас смотреть в глаза Вия. Вот и я подсел к компьютеру и запустил изображение площадки. Что это было? Не знаю. Но я это видел. И моя жена видела. Нечто, замотанное в какие-то лохмотья, неестественно изгибаясь и вихляя, бродила по площадке, скребясь во все двери, дергая ручки, припадая и прислушиваясь к звукам в квартирах, заглядывая в глазки. Голова этого нечто также была замотана в тряпье, и из тряпок торчали темные, длинные, узкие, с неестественно длинными, в 2-2,5 раза длиннее обычных пальцами руки. Еще несколько раз это нечто подходило к моей двери. Казалось, сердце останавливалось. У жены текли слезы, а она закусила край простыни, чтобы не издать ни звука. Я, путаясь и сбиваясь, читал про себя «Отче наш». Потом это уползло вниз. На улице забрезжил ранний июньский рассвет. Если бы мы жили в деревне, это, наверное, и были бы первые петухи. Еще через час мы пришли в себя. Я жалею, что жена это видела. Она все еще приходит в себя. Я вижу, как ей очень страшно. Вчера она попросила меня сменить квартиру. Что ж такого, можно, все равно съемная. Да и мне здесь как-то уже не так. А я вот думаю, а что бы было, если бы я не закрыл дверь? Нас бы нашли с распоротыми внутренностями и кровь по стенкам, или, как показывают в ужастиках, забившихся в угол с перекошенными от смертного ужаса лицами и остановившимся сердцем.
Или это зло заползает в душу, и человек со стекленевшими глазами идет на кухню за кухонным ножом? Или делает шаг в окно? Не знаю. Не хочу знать. Ну вот, как-то так. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующую историю. Мы будем готовить специально для вас. А если у кого-то из вас затерялась интересная, страшная история, присылайте нам на почту. Все в описании.